Всем привет, с вами Саня, и мы распаковываем, чайник. Не буду говорить то, что осталось нашим чайником. Честно, он сгорел, да, он сгорел и без чайника. Ну вот мы с мамой ходили в Ситилинк, просто купили обычный чайник. Давайте распаковывать побыстрее, мне хочется наконец-то чайник. Так, начинаем, конечно, всяких бумажечек. Специально, не знаю, это собой. Ну-ка. Да, бумажечки. Одни бумажечки. Угу, еще бумажечки. Но это будет, мне кажется, надолго. Распаковывать будем долго. Угу. Так, тут еще к нему идут вот конструкции. Конструкции я уже открывала, я смотрела конструкции. Вот только там были книжки, прикреплены конструкции. Да и все, конструкция. Да, конструкция. 12, ровно 12 лет гарантия. Ой, 12 лет. Перепутал, 12 месяцев гарантия. Это, если он опять же сгорит, в сеть приходишь и возвращают тебе это. И... Чайник! Так, внутри ничего нету. Так, как с ним работать? Так, это... Ага. Так, это ничего? Наклейка. Все. Мы его еще раз испытаем. Посмотрим, какой он, рабочий или не рабочий. Или, если что, вернем. Так. К нему тут еще идет, я тут вижу. Вот это... Да, это чайник, это все знают. Минус то, что, мне кажется, шнур не очень так длинный, конечно. Но мне кажется, для кухни, если розетка близко на кухне, розетка всегда близко на кухне, то я думаю, что нормально, сойдется шнур. И тут какой-то пацанный провод, я что не знаю, что за провод. Давайте тянуть, может, удлиненная розетка, либо что? Да ни хрена себе. Наушники. Можно спросить, как наушники входят в комплект с чайником? Это пипец. Мы покупали просто обычный чайник. Я там сказала, нам что-то будет в подарок. Но я думала, подарок наклейка там, что еще? Наклейка, там гарантия, может больше гарантии. Но я не ожидал, наушники, ремикс. Наушники, вот сами представьте. Я читать не буду, потому что я не очень. Я думаю, специально наушники, это когда включаешь чайник, одеваешь наушники, выключаешь и слушаешь музыку. Чтобы тебе чайник не мешал. Я думаю, это вот так. Давайте вот такой чайник у нас будет модненький чайник, вот такой вот. Вот такой у нас модненький чайник, очень модненький. Ой, камера уже разряжается, но давайте заснимем. Вау! У нас чайник теперь музыку слушает. Ладно, конечно, не будет музыку слушать, мне кажется, но надо бы попробовать когда-нибудь. Тут говорится то, что он с подсветкой. Он с подсветкой, он с подсветкой будет. Синяя подсветка. Я думаю, это будет очень даже прикольно. Так, давайте мы сходим за водой. Давайте сходим за водой. Блин, камера. Сейчас сходим за водой. Давайте сходим. Сейчас схожу я за водой. И мы продолжим. О, теплота какая. Давайте поставлю. Оп. Не ставится камера, бедная. Даже какая-то бедная камера. Камера даже уже не хочет ставиться. Сейчас нальем воды, прокипятим, посмотрим. Давайте на максимум. Оп, немножко пролил. Еще немножко мимо попал, но, к сожалению, все нормально. Так, пойдемте экспериментировать. Все спрашивают, почему ты чайник купил? Так, потому что он опять же, как у меня, сгорел, и мне пришлось... И нам пришлось купить новый чайник, да. К сожалению, нам пришлось. Давайте поставлю камеру. О, воды набрал на почти максимум. Максимум литр 700. Давайте поставлю. Сейчас прокипятим чайник. Давайте прокипятим его. Оп, сейчас включу. Ну что, пацаны, меня больше прикалывает подсветка. Пацаны, он... не работает? Можно спросить, почему не работает? А ну-ка, давайте вот так. Может, другой розетку сунем? Давай, чайник! Чайник, давай, светись! Чайник, я в тебя верю. Включил. Засветился, пацаны! Давайте врублю, чтобы было для интереса прикольнее. Вау! Очень красиво! Не знаю, как со стороны, но
Выглядит вообще очень красиво. Там что-то плавает. Какая-то бумажечка плавающая. Так пахнет, как будто его в соленой воде промыли. И сам не знаю что. Тихо. О, бурлит, пошла водичка. Пошла. Ну, чтобы... Ну, реально пахнет, как будто изнутри, как будто там соль добавили. Вот столько соли добавили, то, что он прям не может. Давайте, нет, давайте оставлю, чтобы посмотреть кипение, процесс. Он уже нагревается прям, так сказать. Оп. Посмотрите. Ну, прикольно. Изнутри пахнет, как будто в бассейне. Реально. О, он уже кипяток. Знаете, он уже кипяток, но он еще не бурлит. Слушайте, может компания Redmond сделала специально так, чтобы он, когда работает, даже не было слышно звука, как он кипит? Может, реально? А я слышу... Нет, кипит. Чайник кипит. Смотрите, какая подсветка. Давайте посмотрим внутри. Так, я боюсь свою камеру туда, самое главное, не уронить, а то попадет. Кипит же. Пацаны, кипит же. А я думала, он уже не включится. Вот в чем прикалывает подсветка. Подсветка прикалывает. Давайте мы еще сейчас выключим свет. И вот здесь тоже. Давайте лампочку выключим. И здесь тоже выключим. Ой. Пацаны. Посмотрите, как он кипит. Какая красота. Просто посмотрите на это. Это у меня нету слов. У меня просто нету слов. Как он красиво кипит. Офигеть. О, он уже кипяток. Может, через камеру будет видно, что там внутри происходит, но мне только видно, как он кипит. Посмотрите. Ночью такое сейчас. Такой спишь, и у тебя тут чайник кипит. Да. Это жесть, как красиво. Я думаю. Вау. Это капец, как красиво. Вот больше такой чайник нигде не найдете, мне кажется. Кроме сетилинки от Redmond. Как Redmond надумал создать подсветку. Это очень красиво в темноте. Это как светильник. А это как светильник. Такой ночью такой сидишь, спишь, включаешь, чтобы было не страшно. И у тебя всю ночь такой кипит. Ну, он, конечно, выключится. Но кипит красиво. Вообще кипит. Посмотрите, давайте досмотрим до конца, как он кипит. Вау. Мне больше прикалывает издалека смотреть. Какая красота. Вот и справа. Вообще. Пацаны, вот ради этого ставьте лайки, подписывайтесь на колокольчики внизу, конечно. И